Stelele lui David. Mai apare un cunoscut personaj din Republica Moldova, Vecislav Valco, asociat de mai mulți ani intereselor Rusiei în țara noastră. În 2014, acesta a candidat la parlamentare pe listele blocului Alegerea Moldovei, Uniunea Vamală, din care face parte și Prizenko. Ulterior îl vedem în anturajul guvernării lui Vladimir Plahotniuc, iar în 2021 Valco a fost candidat independent la parlamentare, fiind susținut de controversatul om de afaceri Vecislav Platon. În ultimii ani, Valco a prestat servicii pentru fugarul Ilan Șor. În vara anului 2022, îl vedem în calitate de organizator al unui concert în Piața Marii Adunării Naționale cu raperul rus Morgenstern. Tot acolo, partidul Șor urma să organizeze un protest antiguvernamental, iar concertul ar fi fost o momeală pentru a ademeni mai mulți oameni la protest. În ultimul moment, raperul rus s-a răzgândit să mai cânte la Chișinău. Moldova, меня 19-го числа не будет, потому что политические игры я... Вот, а обязательно доеду до вас, когда будет нормальный, настоящий, хороший концерт, без хуй. Întrebat la o emisiune Cutia Neagră despre banii cheltuiți pentru concert, Valco a părăsit studioul. Domnule Valco, la dumneavoastră am o singură întrebare. Din ce bani ați pornit să organizați evenimentul de duminică? Haos. Și lui zic, domnule Valco, din ce bani ați organizat? Eu să-i dau crezare, domnului. Eu lui domnul Valco, aici o să-i dau crezare. Într-adevăr, este criză în țară. Să aveți seară bună. Și acum e clar de ce n-au avut loc concertul. Dacă aveți întrebări, pișiți neapărat, nu mai bine, la revedere. Și Valco, la fel ca și alți provocatori implicați în cazurile de la Paris, a participat la protestele organizate de partidul Șor. În 2021, Vecislav Valco a fost plasat de autoritățile ucrainene în lista persoanelor ce prezintă pericol pentru securitatea națională. În cadrul provocării de la Paris cu stelele lui David, Valco a jucat rolul de fotograf și ghid. Pe 26 octombrie 2023, el a zburat în Franța împreună cu Alexandru Coci și Galina Gheavcan și a fotografiat desenele aplicate de aceștia. Мне как бы написали, предложили поучаствовать в гражданской акции во Франции. Я уточнил, что это, сказали, что это произраильская акция. Я уточнил детали, что конкретно произраильская была. Мне было сообщено, что это нужно будет нарисовать государственной символики звезды Давида в поддержку евреев во Франции. Потому что там как раз начинались гонения на евреев. И я согласился. Нет, написали в Телеграме. Написали в Телеграме. Человек, то есть как бы человек, мы как бы началось как бы общение, но другой сказал: Вячеслав, я вас видел в ТикТоке, мне нравится ваша гражданская позиция, как бы мы как бы вместе с вами совпадаемся, как бы, я говорю, да, хорошо, окей, пожалуйста, как бы. Совсем незнакомый человек. Абсолютно, да? абсолютно. Я потом узнал, что меня порекомендовал ему Анатолий Призенко. Я не вдаюсь в подробности, которые мне не нужны. У меня была четкая, ясная задача поставлена, я ее делал. Я встретил людей в аэропорту в Кишиневском, я определил, кто это, мы долетели, мы доехали, мы расположились там в гостинице. У меня была задача купить аэрозольную меловую краску, меловую, вот еще вот такой вот момент, да? Но я обошел три лица во Франции, и меловой краски аэрозольной не было просто. И мне уже тогда пришлось купить как бы обычную синюю краску. Для рисунка откуда вы взяли? Шаблон у ребят был. Шаблон для рисунка был у ребят. Потом я купил тонкий картон. И все остальные шаблоны уже вырезал я. Мне передали деньги, да, мне передали, да, конечно, мне передали деньги на дорогу, мне передали деньги на билеты, на жилье как бы и как бы... А? Кто передал? Ну, человек передал, с которыми мы как бы общались в Телеграме. Его не знаю. Нет, абсолютно, да, да. Ну, у нас есть куча как бы средств, как можно передать деньги. Vecislav Valco bănuiește că organizatorii acțiunii din Paris ar fi mizat din start pe faptul că moldovenii să fie reținuți de autoritățile franceze. У меня такое чувство, что первую группу должны были задержать. Почему? Потому что первую точку там, где мы начали рисовать, нам дали задание именно в этой группе. Сказали, вот идите именно туда. Идите именно туда. Я говорю, ну, сказали, почему туда? Ну, там большая стена, там как бы нужно рисовать. Когда мы шли, нас встретил
2 часа ночи. 2 часа ночи, Париж как бы встречает арабы, да, добрый день, там, сигареты у вас там нет, я говорю, мы как бы там не курим, как бы одно другое. И Александр наносит звезды. Я говорю, вот, 1, 2, 3, я говорю, ну, хватит, как бы, не-не, рисуйте еще там, рисуйте еще. Я говорю, ну, куда, блин, ну, уже там 5, 6, 7 звезд, понимаете, как бы. То есть нас такое чувство, что как будто специально там держали на том месте, чтобы приехала полиция и эту группу задержала. Когда эту группу первую задержали, я говорю, ну, все, как бы, я еду домой, как бы, ну, не с кем, как бы, так работать. Я говорю, нет, нужно работу доделать, жди, приедет другая группа. Через 2 дня, в субботу, приехала другая группа, парень с девушкой, и там уже сказал, так, ребят, я вот сам, что нужно, вот такой вот район, просто идем, опять же, я же не коренной житель Парижа, просто шли, вот видели ровные стены, там как бы рисовали, все. Вот больше мне никто не говорил, где нужно. Валько mai declară că i s-a promis un onorariu de 500 de euro, după ce își încheie misiunea la Paris, dar comanditarul nu i-a mai plătit banii. Cât despre aplicarea desenilor cu sicria în Paris, Valco neagă orice tangență cu acest caz. Все, что я знаю об этом инциденте, впоследствии, что один, то есть, что отец одного из задержанного поехал в Париж, дал там какие-то интервью, и французская сторона, потому что я-то общаюсь с французскими журналистами, французская сторона, французские журналисты проводят параллель этого человека с Шором. Это то, что мне уже рассказали французские журналисты. То есть они... Информация только от журналистов. Да, да. Михай Исак, эксперт в политике экстерна, considera că aceste provocări din Franța au un dublu caracter. Pe de o parte, crede Isaac, au scopul de a simula apariția unor conflicte interietnice, iar de cealaltă parte să discrediteze imaginea cetățenilor Republicii Moldova. Am văzut propagarea unor elemente antisemite la nivelul societății franceze, care este o societate deja afectată de conflictele interreligioase și interetnice și pe fondul conflictelor din Orientul Mijlociu. Să nu uităm că în Franța locuiesc câteva milioane de persoane de religie musulmană și câteva sute de mii de persoane de religie iudaică. Pe lângă acest aspect particular intern francez, și aici ne referim de această încărcătură de conflict interetnic care a fost folosit și de către radicalii francezi pentru a câștiga victoria la alegerile europarlamentare din 9 mai, avem desigur și încercarea Federației Ruse de a aplica o strategie de divide et impera în ceea ce privește relațiile dintre Republica Moldova și Uniunea Europeană. Pentru că crearea unei imagini proaste a diasporei originare din Republica Moldova în Occident ar ajuta, desigur, intereselor geopolitice ale Federației Ruse.